Так, у нас фокусировка на лицах, Мы сможем просм быстро просматривать снимки, которые были сделаны раньше. Мы можем быстро выложить изображение на Facebook или в любую другую социальную сеть на Пикассо. Ну и, конечно же, здесь используется Android смартфон. Очень быстро мы... Камера очень быстро фокусируется. То есть практически мгновенно. Кроме того, у нас очень удобная работа с настройками. Вот такая вот. Просто здорово конечно же все что мы отняли мы сможем выложить э, туда куда нам нужно с помощью беспроводной сети потому что камера практически всегда к нему подключена вот такие у нас бывают настройки можем регулировать практически все как мы привыкли это делать в обычной зеркальной камеры В нашем распоряжении традиционно рабочий стол Android, к которому мы привыкли. Виджеты, загрузки и все остальное. Более того, если нам стало скучно, можем быстренько зайти в Google и посмотреть, как там вообще дела в мире.